Тебе и так, таскали. сказать. Пошел я на машине, сейчас машина... Добрый день, уважаемые друзья. Ваш комментатор задержался, там переписывал составы команд. Совершенно незнакомая команда. Титан Байдивка или русским языком Байдовка. Это поселок. Даже не знаю, в какой сейчас громаде. Может быть Шульгинская, может быть Старобецкая, я не знаю. Сейчас, наверное, бывший Старобецкий район. «Байдовка». Команда в голубых футболках. А формальным хозяином площадки является команда Рятувальник с севера Донецк. Футболки красные. Мы будем разбираться. Рятувальник в родах Александр Ионин. Все мы его знаем еще по винарю. Под седьмым номером. Дмитрий Шабула. Вот открывает счет команда Рятувальник. И забивает кто там? Одиннадцатый номер, да? Максим Пономарев. Максим Пономарев да, забивает мяч, открывает счет в этой встрече. 17 номер Дмитрий Налетов, 15 номер Денис Кущ. Это команда, команда Ритуальных сейчас в таком составе. Еще 10 номер прибывает на площадке. Ренат Латпипов. Титан Байдовка. В воротах Евгений Железняк. Номер пятый. Сейчас на площадке. Евгений Карачан. Номер три. Алексей Евонов. Номер. номер дмитрий Сергеев. и не вижу сейчас еще одного футболиста номера его не вижу команды «Титан». ну сейчас разберемся. Еще, еще с этим футболистом команды Титан. Хорошая форма команды. Команда представляет. А как Александр Ионин сыграл в защите? Как сейчас сыграл Александр Ионин? Ионин, конечно же. Номер у него 13. Да, да, Без да, бороды да, сегодня да, играет да, Александр да, Ионин. Да, Ионин. У ну, Титана совершенно новая команда. Она, видимо, ранее играла в там, Старобельском чемпионате. Но вот впервые представители этой громады принимают участие в первенстве Есть знакомые люди в этой команде. Ну, для меня, например, знакомые. Кто? Это прежде всего, прежде всего Александр Раздобудько, которого мы видели в составе, по-моему, Олимпа. И, наверное, Андрей Иринин тоже в составе Олимпа. Мы его видели. Андрей Иринин. Те футболисты, которые попадали в поле. А, тренирует команду, кстати. Известный Александр Герасимов. Он играет в составе команды ГУНП. Он сам родом из Байдовки. И он опекает эту команду. Александр Герасимов. Там на лавах. Будем знакомиться потихоньку, будем расширять наш кругозор. А вы видели, до моего подключения вот этот десятый номер пробивал, Дмитрий Григоренко. пробивал такой, знаете, практически горизонтальными ножницами. В ворота не попал, правда. По ходу матча появляются новые футболисты, в том числе «Титана». А вот Максим Бунь, играющий тренер команды Максим Бунь, восьмой номер. Мы его помним по команде Линик еще. Максим Бун, как и Дмитрий Налетова по команде Линик. Дмитрий Налетов воспитанник Лисичанского футбола. Вот он шестой номер. Не забывает Карачанский только в один Карачанский. Вадим Карачанский и делает счет. 1 -1. Два карачанских игрока. Пять номер а, Вадим Карачанский, шестой номер. Наверное, брат. Пробивает с носка номер шестой. Вот он тоже, тоже Вадим Карачанский. Под тринадцатым номером играет Сергей Свищ. Он тоже один из организаторов этой команды. Байдовская. Почему-то там, не знаю, буду выяснять, потом ребята мне расскажут. Железняк, Евгений, вратарь такой, фамилия. Железняк. Железный вратарь должен быть. Сейчас пятый номер рятувальника. Владимир Давидюк. Давидюк. Жена площадка у рятувальника седьмой номер Дмитрий Шкабура, третий номер, Виталий Драгун, пятый номер, Владимир Давыдюк, и, и, ну да, и Максим Буль восьмой номер заказчика. Александр коллекционер, который раньше играл в Винаре, а Винарию в этом случае. Дэк, гравлопу, Хорошо расширяется, мы сегодня увидели э, команду Белокуракина, которая впервые сыграла, увидели э, вчера команду Золотое, еще видим Урожай троицкого сватова Меловое еще увидим, много-много команд новых. Абсолютно. К сожалению, уходят другие команды, в частности Владимир Давыдюк не забивает, в частности нет команды «Импульс», представляющей крупнейшее предприятие. Нет команды э, «НПП», «Заряд» зарубежно. Нет команды «Линика», «Российский собственник». Забросил эти, эти самые нужды своего коллектива. Я уже вчера рассказывал, что там раньше бассейн работал на от ПЗ, ну, «Линика». Сейчас не работает, команды тут занят, нету. А вот Дмитрий Налет, а Максим Гунь играет. Они раньше играли в составе команды Лини. Пробивай, пробивай все-таки тот самый Дмитрий Григоренко. Дмитрий Григоренко. 2-1, Титан выходит вперед. Мяч. Дмитрий Григоренко на Ассоциация футбола Луганской области декларировала то, что будут доиграны матчи прошлогоднего чемпионата. И в этом чемпионате команда Ритуваль не доиграла 7 матчей, больше всего. Больше всего. По седьмым номерам у Титана вышел Александр Роздобучко, тот самый Роздобучко, который раньше фигурировал в слабосном чемпионате, но если не ошибаюсь, в команде Олимп Торобец. Так и Андрей Иринин. Андрей Иринин заявлен нас под восьмым номером. Давыдюк все сделал, Давыдюк! Это пробежал и заблокировал этот удар. Четвертый номер «Титана» Дмитрий Сергеев. Кстати, вот заявлен Андрей Иринин, а мы его не видим. И на скамейке, наверное, припаздывает. Свищ Железняк. Я уже начинаю изучать фамилии. А, нет, вот Иринин, восьмой номер. Вот он сейчас учёт. Андрей Иринин, восьмой номер команды. Он не просто Шиваринки, а он даже заполняет протокол команды. рапорт комбитра. Андрей Иринин, восьмой номер. Помню его. посмотрим, что такое Байдолка. Знаю, что они где-то там возле Старобельска. По-моему, там э, ближе даже, чем Шульгинка. Где-то, по-моему, бли к Старобельску там Байдолка, по-моему. Если ехать из Новой Грады, по Максим Пономарев, но ну, не путать с тем Максимом Пономаревым, который в металлисте. И вот он забивает Максим Пономарев с передачи Шкабуры. Передачи Дмитрия Шкабура. Я знал Николая Шкабура. Тоже, кстати, работал в пожарной охране, футболистом был хорошим, Николай Шкабура. Я немножко в связи химике. Я в команде Сканова Сибирь когда в армии служил. Мы давно его нет, Николай Шкабура работал на НПЗ в одной из ш... частей, на решатке НПЗ. Возможно, Дмитрий Шкабура какой-то родственник. Возможно. Поинтересуюсь. Перехват Сергея Свеча. Удар по воротам. Вот так оригинально Александр Ионин отбивает. Он как, такой большой Александр Ионин, что в принципе он занимает сам по себе большое место в воротах. В со спорта в Севернецке, где проходит этот матч 6 декабря 2020 года. Вот один из минусов отсутствия зрителей на трибунах. Приходится футболистам самим бегать туда на трибуну и не просто там оттуда в мяч выискивать приходится. Уважаемые друзья, друзья, этот матч мы не в прямой трансляции. Ведь оператором сегодня работает Юрий. Беган. По команде а комментирует матч Александра Мазан-Лисичан. Проект «Спортивный Донбасс». Вот появился Вадим Суворов под шестым номером в команде «Рятувальник». Также под четвертым номером вышел на поле Юрий Крамаренко – десятый у и одиннадцатый Максим Пономарева. Красная такая форма у команды. ритуальный подсвет. Наверное, профессиональная такая. Красная. Это удар. У мяча сейчас Сергей свищ тринадцатый номер команды Титан Байдовка. <свы> Насколько я знаю, в этом году не проводится чемпионат, открытый чемпионат Старобельского района. Вот команда из этого чемпионата Стандарт. стандарт, стандарт Вчера мы его увидели, и вот э, команда из Байдовки Титан. Почему Титан, не знаю, прошу. Ушан Рябовник, наш Юрий Крамаренко, выбивает наш главу. Матч обслуживает судейская бригада в таком составе. Арбитр Данил Цуканов, он ближе к нам, северодомчанин. Второй арбитр Алексей Кучерешко, Деромаевский рубеж. Далее у нас работает третий арбитр Максим Семенов, Иринин. Дмитрий она, Дмитрия Сергеенко. Ну, наверное, Дмитрий Сергеенко тоже играл ну, в других, командах. Играл он у нас в зале чемпионата. А вот такой мяч залетел. А рикошет скорее всего. Ну, наверное, Андрею Иринину запишут этот мяч. Наверное, Андрею Иринину. 3-2. Не объявляет нам э, диктор по стадиону Максим Сюрма, кто забил мяч. И у него, кстати, там показатель фау. Пять фау у команды Ретуани, что ли? Не знаю. Ошибка. Юрий Крамаренко пробивает выше ворот. Вот тот самый Дмитрий Григоренко эх, не попадает в ворота. Давайте обращать внимание на вот этого крепыша Дмитрия Григоренко. Морел, Локтипов, мяч. Ну, друзья, команда играет два тайма по 25 минут. Грязного времени нет. Э, даже чистого времени. У нас с чистым временем играет отборочный турнир. Высшая первая. Ну, один отборочный. турнир, там высшая первая. Команда. О, а все остальные играют два тайма по 25 минут. Григоренко хорошо обыграл. Там мешался Ренат Латыпов. Отбил там Титан берет тайм-аут. Титан берет тайм-аут. Он уже вмешивается, показывает, что нельзя покидать площадку основной четверки, которая находится. Ну пусть привыкает, учится все-таки. Там хороший был чемпионат в Старобельском районе. разное время до 15 команд там принимали участие. И зал довольно-таки ну, неплохой, хороший зал. Для районных масштабов хороший зал. Байдовки, наверное, нет, давай. Не знаю, вообще не, не был ни не разу. Проезжал только так вот мимо. Как бы. ну, теперь будем знать через футбол. Так и многое в этой жизни. Я, например, познавал там много, географию. Я когда-то просто считал там города, где я бывал, различные да, не только Украины. Я бывал, ну, процентов, наверное, на 90 благодаря спорту. Благодаря спорту. <звы> Максим Бунь нарушает право это гол. <звы> а, это 6 полов, это правильно было положение, 6 полов. И вот будет пробиваться длинный пенальти, и пробивать его будет Дмитрий Григоренко. При счете 3-2 в пользу Титана. Дуэль Григоренко против Ионина. Забывает Дмитрий Григоренко 4-2. 4-2. Титан выходит вперед уже по ходу первого тайма. На моем там секундомере приблизительно 18 минута. Мир налетов. Приклад свещает. Передача на Раздобудька. Раздобудька! Не забивает Александр. Раздобудька. Не раздобыл он сегодня гол в этой атаке для команды из Байдохи. Тарбельска, Йотэгэ. А может и шутить, не знаю. Я пока еще, ну так вот, просто подсчитывал, сколько команд играет. И, значит, только что мы видели команду Рамус из Можняковки. Можняковка это Белоусская ОТГ. Железня. Налет. Тренер во первый тренер Михаил Каменец, поселок стекольного завода. Лисичан. Когда была легендарная команда, команда называлась «Строитель», она просуществовала 20 лет, 1953 -го до 1973 -го года. Стадион до сих пор там остался с названием «Строитель». Правда, власти Лисичанские уже его не считают стадионом, пишут просто «футбольное поле», хотя это самый настоящий стадион. И там вот э, учился играть в футбол, Дмитрий Налетов, основной командой Рятубуани. Не только он, много хороших футболистов оттуда вышли. Передача на Карачанского, на Евгения Карачанского. Дмитрий Сергеенко, укусил мяч Дима Сергеенко, упал. Бун. Наш Кабуру не точно. Не точно играет и Дмитрий Григоренко. Хорошо, что растет география. 51 команда в этом сезоне вышла на старт. Ну, там, по-моему, кто-то снялся, кто-то заявился там окончательно, когда утром будет, он, наверное, будет, будет уже известна. Ну, 50 или 51 команда, это точно. Возможно, даже будет. Максим Бун. Так, не прошла пятка от Буня, прихват Сергеенко. А под ним там был недалеко раздобудька, можно было обыграться с Александром. Бунь, потеря, Корочанский, Евгений Корочанский, Если правильно прочитал фамилию в рапорте арбитра, Корочанский. Пробивает с носка, Дмитрий Сергеенко. Это первый у команды Титан, наверное. Александр Ионин будет мяч. Закончится первый тренд, друзья. 4-2. Титан впереди.